Есть своя программа, которую они из года в год мы, в принципе, ее повторяем. Я считаю, что на каждом турнире, на котором мы принимаем участие, мы были в хорошей физической форме. Просто что некоторые, там допустим, на Евробаске 2013 нам не хватило буквально там, одной игры, да, это Грузия, или разницы в игре с Болгарией. То есть, ну а на чемпионате Европы ну, на следующем мы уже ну, ну, были, явно видно, что физически, в принципе, команда готова, защищали, сбежали. Поэтому, я думаю, мы повторим тот же цикл, ну, более-менее, да, и будем в хорошей форме к началу. Еще до отъезда на отдых, в принципе, я приходил, работал с Бакакиевым, там, с тренерами, да, которые работают с молодыми ребятами, которые хотят приходить, тренироваться, они пускаются нормально, спасибо им большое. И точно так я вернулся с отдыха и еще неделю, даже 9 дней где-то я точно так же с ними готовился. Поэтому спасибо им большое за возможность тренироваться и набрать форму немножко перед сборами национальной сборной. Я думаю, им немножко тяжело в том плане, что здесь сразу большой объем работы, и они не знают, ребят, да, мы стараемся им всячески помогать, поддерживать, но э, видно, что им тяжело. Э, допустим, тот же Джоэл, он тяжело понимает русский язык, да, вообще им с, с ним тяжело. Тарас тоже русский не понимает, с ним стараемся Украине украинском, на английском. То есть, ну, именно в плане общения немножко им тяжело. В игровом плане все на английском, поэтому здесь, на площадке, я думаю, им особая помощь не нужна. Они знают свою работу и ну, знают, что нужно делать. Здесь 27 человек, которые каждый может попасть. Поэтому сейчас никакой груз не давит, и неизвестно, кто будет в сборной в этой. Поэтому сейчас основной упор – это именно подготовка и стараться попасть. Те 12 человек, которые поедут и сыграют с Соединенными Штатами. Там уже, когда ты попадешь в 12, ты совершенно по-другому будешь все оценивать и готовятся